Привет! Снова я на вокзале, приехал, а тут уже весна полным ходом. Тепло, солнце, снега нет. Сейчас иду смотреть, где мой там москвич. И едем на дачу. Еще нужно кое-что сделать перед праздником. Вон он, красавец, стоит. Так что сейчас будем ехать. Ну, вперед! Пробуем. Ну, правда, сейчас уже проблем не должно никаких быть. Вот. Ну вот и все. Все нормально. Едем дальше на новую почту. Покажу, что мне пришло. Я на новой почте. Это у нас первое отделение в райцентре. И идем получать. Ну вот что мне пришло. Это еще 3 упаковочки паркетной доски. И этой паркетной доской мы будем обшивать спальни у изголовья кровати. Я покажу. Вот еще заехал, купил вот такой листик металла. Это мне надо для камина. И в принципе все. Вот я уже и на месте. И у нас, как говорится, наконец-то началась весна. Температура где-то градусов 15. И вот, смотрите. Я не знаю, как называются эти цветочки. Пойдем сейчас на нашу кладочку, на наш мостик или пирс. Вот. Значит, водичка поднялась так, как и должно быть. Вот здесь я сюда вынесу наш тандыр. И здесь будет пробная растопка и шашлыки. Вот, еще буквально неделька, ну 2 максимум. Вот что у нас здесь с озером. Водичка под самый уровень. То, что я и говорил. Видите? Вот это вот такой нормальный уровень нашего мостика. И вот где она. Водичка чистенькая, видите? И у нас начался ледоход. Видите? Вот такие у нас льдинки сюда приплывают и на мостике задерживаются. Вон они, все туда. Ветер оттуда. Говорили, что лед сорвет наш мостик, там подымет. Ничего не сорвало. Он как был ровненький, как мы его выставили. Мы так сильно забивали эти сваи, что там, не знаю, как можно. Кто хочет посмотреть, в прошлых влогах, практически год назад, было, как мы строим этот мостик. А сейчас покажу, что у нас внутри было сделано. Я не снимал буквально почти целую неделю, потому что особо сильно ничего не происходило. Но буду снимать дальше более чаще и показывать уже не конечный результат, а процесс работы. Вот что у нас здесь. Здесь у нас офигительный бардак, понятно. Потому что я здесь, как говорится, живу. И здесь и кушаю. Вот и тарелки, и чашки, и кофе. Вот. Значит, вот у нас вот такая стена под бетон. Если видите, тут чисто ламинат под дерево. Все красиво. Вот. Видите, кондиционер закрыл немножко тряпочкой такой, чтобы меньше пыли было и заходило. Но после всего этого придется заказывать его полную чистку внутреннего блока. Пыли тут офигительное количество. Но это потом. Вот какие у нас получились стены. Вот стена. Вот какой арт-бетон. Какие у нас стены. И, как видим, наш камин. Видите? Он практически готов. Я уезжал и не выгнал до конца, потому что здесь мне надо сделать перекрытие. Перекрытие чисто для воздуха. Я в прошлых влогах рассказывал, что будет отопление
Вот в этой нише тут будут дрова. Ну, стол мешает показать. Вот там дверка, видите, она заляпана раствором. Там все это. У меня там забор воздуха. И тут очень большой объем воздуха. Вот, видите, это топка, дымоход и обкладка кирпичом. И здесь, видите, какой большой объем воздуха. Вот этот объем воздуха отсюда будет нагреваться. Здесь будет отверстие, будет выходить в комнату. Вот. И чтобы дальше перекрыть вот это все, мне надо сделать просто перекрытие для этого воздуха. Здесь никакого огня не будет. Температура воздуха, ну, выше 100 градусов точно не будет. Градусов может 90, если сильно нагреется вот этот дымоход. И оставил кусочек трубы. Вот, еще дополнительно. Очень хорошо нагреваться. И будет греть этот воздух. Тут дальше я все утеплил. Потому что там было не утеплено. И у меня зимой там был просто профнастил дальше. И крыша. И вот тут у меня постоянно скапливался конденсат, и он сюда капал. Утеплителя не было. Все эти пленки, которые были тут, непроницаемая, видите, вот такая, парогидро, вообще она, это, можно сказать, полиэтилен, но армированный. Вот такая, она горючая. И пленка, которая паропроницаемая, уже сверху утеплителя, она тоже горючая. Поэтому на большом расстоянии эти пленки все обрезаны и до этой трубы не касаются. Хотя эта труба сэндвич, она уже утепленная, и тут нагрев температуры, ну, выше 100 градусов никогда не бывает, а то и меньше. Вот это все сделано утеплителем. Утеплитель это минеральная вата, каменная, это базальтовая вата, можно сказать. Не горит. Перепроверял уже газовой горелкой и так далее, не горит. Раскаляется, можно сказать, если нагреть до 1000 с чем-то градусов, до красна. Но не горит. Я еще подниму пару рядов чуть выше. Поставлю перекрытие. Перекрытие будет вот с такого металла. Это довольно тонкий металл. И это оцинковка. Что еще? Вот. А вот еще, но... Камера против окна очень плохо покажет, и вы эти стены особо не увидите. Вот здесь тоже под бетон у нас уже все сделано. Вот здесь сделана проводочка под выключатель, ну понятно. Вот эта стена не доложилась, пока не будет переноса счетчика. Я уже сказал, перенос счетчика планируется уже после пасхальных праздников. То есть у нас практически вот это все будет готово. Останется заштукатурить вот этот наш камин. И он тоже будет отделываться под бетон. Так, а в нашей кухне, как вы уже и видели, вот вся стена ламинатом под дерево. Кому не нравился ламинат на стенах? Мне идеально нравится. А чем их зашивать? Покрасить под краску, а если я хочу под дерево, ложить туда дерево, то ламинат идеально ложится на стены, он идеально здесь держится. Есть очень много примеров, смотрите, YouTube или в Google задайте поиск, ламинат на стены и на потолок тоже кладут. Вот так, здесь видим бетонная стена у нас, натуральный арт-бетон, и вот вблизи можете посмотреть, цветопередача может не совсем, вот такой у нас, вот такая у нас бетонная стена, вот, как видим, вот у нас сделано уже здесь возле окна. Здесь все тоже сделано. Вот первый этаж. Это сделано этим арт-бетоном. А он белый.
Потом можно любой цвет нанести. Вот оно сделано, но тут цвет еще, восковая краска, тонировка, можно сказать, не нанесена. Потом она не нанесется и будет такое же, как здесь. Здесь будет лестница вот туда. Вот так. И первый этаж практически здесь. Его только затонировать осталось. Здесь снизу лестницы будет подшито. Там не тонировали, потому что там будет у меня еще технологические все вещи. Здесь будет коммутационный центр. Ну, естественно, распределительный щиток с автоматами и так далее. Счетчик будет с той стороны наружу. Это уже мы говорили в рейсе. Сюда будет заходить ввод. И здесь будут автоматы по каждой комнате. И по более серьезным потребителям все отдельно. Ну и УЗО, что я говорил, для защиты где-то утечки, удара током. Оно все отключается. И уже начинается на втором этаже. Предварительно зашпатлевали, чтобы сгладить. Вот видите, у нас вот такие стены были. Это покрыто тонким слоем штукатурки, чисто чтобы заполнить поры газоблоков. Стыки, они проявляются. И когда наносится эта штукатурка под арт-бетон, она тонкая. У нас наносится где-то миллиметра 2, не больше. И вот эта структура начинает проявляться. Поэтому все это зашпатлюется идеально ровненько. И на шпатлевку положится уже вот слой вот этой штукатурки под бетон. Она здесь еще не покрыта, не оттонирована. Посмотрим. Здесь вот такой выступ уже сделан. Здесь у нас будет кровать. Там будут тумбочки, либо подставочки, либо что угодно прикроватные. Розетки, само собой, выключатели. Вот. И здесь будет кровать. И, естественно, над кроватью вот у нас будет вот такой немножко выступ на 5 сантиметров, не более. Сделан под дерево. Мы посмотрели, что под ту паркетную доску, которая сюда будет стелиться, она у нас есть, но она чуть-чуть с запасом только на пол здесь. А нам и сюда надо. И он очень красиво гармонирует с нашими бетонными стенами. Ну, посмотрите. Поэтому я заказал 3 упаковочки такого же паркетного пола, паркетной доски, которая будет постелена и вот сюда. Смотрится офигенно. Снега нет, а я кирпич спускаю на санках. Вот, как видно, дорожки. Но это еще дорожки остались, когда и снег чуть лежал. Вот. Но смысл в том, что здесь хороший склон и довольно хороший. Поэтому слишком большого усилия не приходится прикладывать, чтобы спускать этот кирпич. Ну что, кирпичиков я чуть наносил. На сегодня мне вот хватит, если видно. Уже принес пару ведер песочка. Что приятно радует, что уже весна. Песочек не мерзлый, даже сухой. Добавляю сюда. Вот, сейчас покажу. Обычного вот такого гала. Можно шампунь, можно мыло какое-то жидкое, потому что раствор очень жесткий, он не пластичный и так далее. Мы буквально вот чуть-чуть, вот так, все, добавили. Становится очень пластичный, очень хороший, податливый. И
Буквально не надо молотком там стучать, чтобы пристучалось. Он такой податливый раствор, просто приятно с ним работать. Ну вот, продолжаем кладку. Раствор заколотил, кирпичи как бы есть. Доброе утро. А к нам прилетели лебеди. Вот они. Я им сейчас хлебушка дам. Вон какие красавцы два. Ух ты. Ой, где краса. Ну не буду их пугать. Я надеюсь, они еще сюда приплывут. Вот как у нас хорошо. Смотрите канал Трепанация. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Удачи всем. Пока.